обращайте внимание, если вы хотите что-то в своей жизни поменять, и вы не можете найти ключик, вы очень долго ищете, либо вы хотите что-либо достичь, но не знаете, как проявиться, как запустить свое дело, свой бизнес-проект. Обращайте внимание на то, как вы мыслите. Сейчас поначалу вам очень трудно осознать, как вы мыслите, потому что для вас это естественно, это словно дышать. Для вас мыслительный процесс не составляет особого труда. Вы им дышите, вы им живете, вы даже во сне мыслите. Вы во сне разговариваете, издаете звуковую вибрацию. И когда это вибрации, то, что происходит на тонком плане, имеет внутренний резонанс с человеком, то есть это может быть эмоциональный актив, тогда у человека идет состояние пробуждения и состояние храпа. Когда человек храпит на физике во время сна, тогда у него идет очень сильная интеграция с тонким планом. Он себя усиливает на тонком плане через создание вибрации на уровне физики. Что такое храп? Дорогие друзья? Как это все глубоко, я думала, мы тут попоем. Ладно, очень интересно. Что такое храп? Храп – это подобно вхождению в медитативное состояние, ведь вы можете успокаиваться, если вам включить звук биения сердца вашей мамы. Вы сразу же успокаиваетесь, у вас появляется сонливость, глазки закрываются, хочется просто лечь. Вот. Что такое храп? Это когда вы усиливаете через матрицу свои достижения на тонком плане. То есть вы издаете вибрацию, подобно шаманскому бубну, либо шаманскому горловому пению, да, так, еще, знаете, так, вот когда вот так вот прям подергивается кадык, я не знала, что я так умею, сейчас этому научилась. Вот, и вы усиливаете свое проживание на тонком плане. То есть говорят, почему ты храпишь, потому что у тебя есть гиперзадачи, ты хочешь все успеть и на физике, и на тонком плане. Но поскольку твое тело именно физического аватара, оно, как ты говоришь, сонливое, оно очень мало может находиться в состоянии бодрствования, но это следствие естественных процессов, да, мы люди нуждаемся в том, чтобы отдыхать, поэтому ты усиливаешь себя на тонком плане через храп. Идет вибрация, идет стряска, можете даже сейчас на тонком плане, мы проецируем вам картинку, как это все работает, то есть человек, когда храпит, ой, здесь что-то прям энергоцентр, ты там что-то переживаешь во сне, что ли, у меня аж прям в сердечной чакре такая небольшая тяжесть, твое ваше пространство человека, который издает такие храповые отзвуки своей души, он все содрогает, он вибрирует, он запускает пространство. Почему люди, некоторые не могут спать с теми, кто рядом храпит? А некоторые прям вот засыпают. Тут лишь бы милый похрапел, а то что-то он не пришел с работы, я без него ложусь и не могу уснуть, да, нужно, чтобы кто-то похрапел. Вот, расскажем, если человек с вами не может спать, соответственно, он чувствительным к этим вибрациям, к этим сотрясаниям тонких энергий, как бы воздуха, всего. Ваше тело, оно очень сильно вибрирует, вы издаете вибрацию, для вас это как состояние молитвы, внутреннее. Человек, который это все любит, в вас, который, наоборот, скажет: приходи ко мне, подружка, да, приходи, похрапи, я соскучилась по тебе. Значит, это душа, которая живет с вами в синхроне, то есть это либо родная душа, либо душа, которая, вернее, ну, с вашего источника родная душа, либо душа, с которой вы проходили до этого воплощения. То есть она знает, она чувствует ваши вибрации, и для нее это не является негативным, когда вы так начинаете храпеть ярко и рассказывать о том, кто вы есть такая. Ведь именно во время храпа у вас идет такое повествование окружающему пространству, кто вы есть, и на тонком плане, на уровне физики вы рассказываете свою легенду, свою историю. Удивительно, взрыв мозга у меня. Если дыхание перекрывается, если человек храпит, соответственно, у человека не хватает энергоресурсности, у души человека для того, чтобы поднимать энергию на более высокие планы. Что такое камыш, что такое опломбы? Это перекрытие энергии.
То есть вы знаете, да, когда у человека не проходят энергии, у него там возникает как либо внутренняя дыра, либо состояние кома, и все, энергия не проходит, она застревает. Тоже это как будто перекрывается дыхание. И здесь то же самое, когда человек транслирует энергию на другие планы, не только на верхние, но и на нижние, если он сейчас проходит воплощение в нижнеплотностных полях, то у него при задержке такого, как дыхания, идет сбой. Идет сбой его матрицы, это значит, что физическому телу не хватает поточности для того, чтобы работать на полной мощности. Это словно, когда иметь, к примеру, там 200 лошадок под капотом, но невозможно пользоваться ими. То есть идет сбой. Нужно обращать внимание на здоровье и первоначально сделать биохимический состав крови. И в большей степени идет именно нарушение состава крови. Из-за этого идет, как мне показывают, как опухает гортань, и когда человек прокачивает энергии, то есть он накачивает энергиями, безусловно, свое тело накачивается, тонкие поля, все накачивается. И вот когда он накачал, у него возникает вот это состояние отечности, то есть наполнение энергии, и все, перекрывает, не может прокачать больше. Все, перекрывается дыхание. Мгм. Да. Как помочь с поточностью? Осознанная работа. А что такое поточность? Поточность можно раскрывать неосознанно, если научиться радоваться жизни, научиться видеть в людях хорошее, стараться быть счастливым в любом моменте, не сетовать на судьбу. Вам говорят всегда, да, не ропщи на судьбу, неизвестно, что с тобой будет, радуйся моменту здесь и сейчас. Поэтому научиться любить себя, принимать окружающих, работать со своим характером, со своим миром, восприятием. Почему идут такие сбои? Потому что человек, у вас прописано так в геноме, у человека идет как бы по наименьшему пути сопротивления. То есть человек изучил, как надо мыслить, каким надо быть, и по наименьшему, то есть по изученному материалу идет. И я думаю, у вас это тоже, кстати, в физической проявленности есть, когда говорят, лучше научить, чем потом переучить. Поэтому, чтобы увеличить поточность, нужно осознанно подходить ко всему. Вот. Даже если человеку уже 70 и 80 лет, всегда есть возможность измениться. Мгм. Ага. Да, это так, мужа отеки. Ага, да, мне тоже, Ланочка, показали, что именно из-за отеков идет. Насыщается организм энергией, отеков. Такой пример. Знаете, когда мужчина, девушка испытывают это оргазмическое состояние, либо когда вот у нас как бы органы напухают, у вас тоже запускаются поля, запускаются энергии, из-за этого у нас сердцебиение учащается, вот такой нам становится внутри жарко, да, хотя вроде снаружи кажется, ну, обычные прохладные, а внутри вот становится жарко, и то же самое, то есть это работа энергии в том числе. Да, то есть наш организм, он не то, что очень тесно связан с энергиями, а мы живем, дышим энергиями, и энергии живут и дышат через нас. Это такой тандем, удивительное, очень тесное сплетение. Собака храпит, и мне в кайф. Наташа, Наташа, я так рада. Да, собачка храпит.